Доброго ранку. Думаю, ви погодитесь з тим, що стресів в нашому житті більш ніж достатньо. Чимало людей цілком справедливо вважають, що при неприємностях для зняття психічної напруги краще випити чарку другу, горілки або коньяку. Ми живемо сьогоднішнім днем, і якщо є засіб, який допомагає забути про свої проблеми, то ніхто й не думає про те, що коли-небудь це може призвести до хвороб. Саме таким людям, тим, хто не хоче стати алкоголіком, потрібно знати, в чому проявляється алкоголізм. Із чого він починається? Алкоголізм це захворювання пов'язане з надмірним та тривалим вживанням спиртних напоїв. Хвороба характеризується формуванням психічної, а з часом і фізичної залежності від алкоголю. Зловживання міцними напоями другий фактор серед причин смертності населення працездатного віку. За статистикою на обліку в нашій державі перебуває понад 900 тисяч хворих на хронічний алкоголізм. Ще близько 50 тисяч українців щорічно поповнюють цей сумний список. Алкоголізм починається не з поганого самопочуття вранці, а набагато раніше до появи стану похмілля. Ось що важливо знати всім без винятку. Похмілля це свідчення як мінімум другої стадії хвороби. Щоб до цього не дійшло, послухайте поради фахівця. До нашої студії завітав директор медичного центру відродження Олександр Миколаєвич Трамбовецький. Олександр Ніколайович, добре утро. Доброе утро. А итак, тема алкоголизма. Но с утра, может быть, и не совсем принято об этом говорить, но проблема серьезная. И давайте сначала разберемся, кто же такой алкоголик. Ну, в общем-то, это человек, у которого есть проблемы, связанные с употреблением алкоголя. У нас нет четкого деления, кого относить, кого не относить. Это человек, у которого алкоголь вызывает проблемы. И мы не можем сказать вот так открыто, что ты уже конченый человек. Хотя мы употребляем очень часто это слово. Алкоголик – это человек, у которого есть проблемы, связанные с употреблением алкоголя. Человек, у которого специфически работает его организм. Организм не выделяет фермент, который может метаболизировать алкоголь. А можно ли поставить границу между человеком, который просто время от времени выпивает, и алкоголиком? Ну, вы знаете, такой границы нету, потому что если человек употребляет периодически алкоголь, но это не носит каких-то патологических отклонений, то он может его употреблять. Но если алкоголь вызывает состояние зависимости, когда он приходит домой, вместо того, чтобы заниматься отдыхом, бежит к каким-то непонятным друзьям, с которыми стоит и без толку пьет пиво. Приходит домой, жена его начинает доставать. Он в ответ делает ей бурную реакцию протеста. Вплоть до скандала. Утром он идет на работу, и на работу в обед еще чуть-чуть накатил. А к вечеру опять накачанный. Это уже проблема. То есть человек не в состоянии управлять собой. Вот с этой проблемы начинается потом то самое ужасное, что называется болезнь. Я так понимаю, что много лет вы занимаетесь решением этой проблемы. Сколько лет существует ваш центр? Мы создали его в 1986 году и взяли себе название «Ведроджиня». За это время мы создали 18 отделений по Украине, и мы имеем более 50 тысяч человек, которые прошли у нас э, и до сих пор проходят, потому что мы работаем с этими людьми всю жизнь, проходят лечение, помощь мы оказываем, создаем клубы, работаем с этими людьми и выводим их из этого состояния. Более 50 тысяч человек обратились к нам. 25 лет работы. Ну, это огромное количество людей. А тогда давайте поговорим подробнее о том, каким же методом вы помогаете этим людям. Ну, я хочу сказать, что нет какого-то определенного метода лечения. И в каждом конкретном случае нужно определиться, что с данным человеком надо делать. У нас где-то есть отличная система диагностики. Мы обладаем прекрасным арсеналом, который позволяет нам поставить очень точно клинический диагноз. Это во-первых. И исходя уже из этого диагноза, оговорив а с человеком все возможные варианты, мы с ним работаем. Есть соответствующие принятые Министерством здравоохранения нормативы. Оказание наркологической помощи. Они имеют расписанные правила введения определенных препаратов, определенных форм. Мы используем только то, что прошло через Министерство здравоохранения и допущено Министерством здравоохранения в медицинскую практику. Но отдаем предпочтение методике Довженко. В первую очередь потому, что этот метод дает самый высокий результат. Во-вторых, он самый эффективный с точки зрения э, минимального травмирования организма. Ведь используя все препараты, мы должны об, четко уяснять себе побочные действия. Ведь многие лекарственные формы, которые мы применяем на первом этапе, потом уже применять нельзя, организм привыкает, вот адаптируется, перестают эти препараты работать. Метод Давженко работает идеально. На відміну від інших хвороб, алкоголізму можна запобігти. Практично будь-який алкоголік, що приймає відповідну допомогу і готовий брати участь в своєму власному лікуванні, може вести надалі повноцінне тверезе життя. Про особливості діагностики і лікування цього захворювання, ми будемо говорити далі. Основна причина фізіологічної залежності від алкоголю генетична спадковість, яка залишається з людиною назавжди. Але професійна допомога лікарів-наркологів та застосування сучасних методик лікування дозволяють вивести пацієнта в тривалу стадію ремісії. Перший крок до успішного результату проведення детоксикації, тобто виведення залишків токсичних речовин з організму. Далі проводиться чітка та вичерпна діагностика і обирається спосіб лікування. Методика емоційно-стресової терапії була розроблена у 80-х роках минулого століття народним лікарем Радянського Союзу Олександром Довженко. Терапевтична ефективність емоційно-стресової терапії досягає 82%. У центрі відродження її успішно застосовують вже понад 20 років. Чи ефект ця методика дає у поєднанні зі спеціальними лікувальними препаратами? Окрім лікарів-наркологів, тут працюють психотерапевти, нейрохірурги та невропатологи. Розроблена фахівцями центру широка система реабілітації допомагає не тільки позбавити людину від алкогольної залежності, але й повернути її до суспільства. У порівнянні з будь-якими іншими хронічними хворобами, від алкоголізму лікуються рідше всього. 9 з 10 алкоголіків ніколи не звертаються по допомогу. Більше того, вони навіть не вважають себе хворими. То що ж робити? Ну, саме це заставити чоловіка признати себе зависимо. Очень много залежить від сім'ї, від окруження того чоловіка. І прежде чим почати. И сделать первый шаг, наверное, нужно решить одну проблему. Будем думать о женщине. Вот вы определитесь, надо ли вам бороться за этого человека. Если вы решили, что вам надо сохранить семью, сохранить очаг детей, отца для детей, измените свой образ жизни, бросьте пить немедленно и сейчас же, и никогда не употребляйте эту отраву. По крайней мере, ради ваших детей. Их надо воспитать трезвыми. Это генетическая проблема. Им передается в большинстве случаев через генный аппарат. Второе. Все, что вы делали с алкоголем, а алкоголь – это ложь. Это ложь и обман. Он вас заставлял делать так? Прекратите это делать. Перестаньте, пожалуйста, ругаться. Перестаньте скандалить и уговаривать. Начните уважать себя сами. Запомните, перед вами тяжело больной человек, безнадежно больной человек. Его может уговорить в первую очередь сама хворь, сама болезнь. Пусть он пойдет хоть раз, найдет минутку и придет к нам. Мы сможем ему помочь. Мы знаем, умеем и можем. Мы умеем помогать таким людям. А если говорить о женском алкоголизме, есть ли отличие от мужского и вообще вот что же делать женщине, если есть такая проблема? Я не разделяю точки зрения такой, что есть женский алкоголизм, мужской алкоголизм. Просто женщина – это Божье создание, которое обладает ну, таким уникальным качеством – быть матерью. У нее другое гормональное состояние, чем у мужчины. И поэтому проблемы она воспринимает более глубоко. Она более застенчива. Она стесняется прийти. Вот из десяти пациентов только одна женщина. Но ведь все равно проблема есть. Поэтому с любой проблемой, даже с маленьким пивным вечерочком, который изо дня в день один и тот же прислался с работы. Никого нету. Устала. Поставила перед собой бутылку пивушки, как говорят в таких случаях, и напилась. Утром стала, умылась и пошла снова. Это уже глубокая зависимость. С этой зависимостью нужно приходить от нее избавляться. Я видел разных женщин. Я видел женщин, которые при росте 1,78 семьдесят восемь весили 41 килограмм. Прошло полгода, она выглядела богиней. Не бывает некрасивых женщин. Бывает женщинам, которым очень и очень тяжело. Вот наша методика позволяет очень хорошо работать с женщинами. Притом достигать ну, просто изумительных результатов. Я могу вам описывать разные истории. У нас приходят женщины, у которых алкогольная зависимость, и они слишком располнели. И мы помогаем им стать нормальными, стройными, изящными. Конечно, ваши изумительные фигуры, может быть, они не достигнут, без определенной работы, конечно но они будут выглядеть прекрасно. У меня есть дамы, которые худели на 40-50 килограммов и выглядели очень и очень хорошо. Дамы, которых мужья бросали из-за этого, и которые обращались к нам. Ведь эти зависимости взаимосвязаны, и одна перетекает в другую. Поэтому для женщин у нас есть специальная программа. Да, нам приходится больше работать с женщинами. Но ведь и результаты совершенно другие. Можно с помощью вашего метода избавиться, например, от лишнего веса, от игроманий, от чего-то еще? Мы говорим о аддикциях, о аддиктивном поведении. Сейчас модное такое слово, но это правильно, так принято в международной классификации болезней. И мы очень многие недуги лечим, позволяем от их избавиться. Ну вот, например, такой есть синдром хулиганского автовождения, синдром ТОДА. Подрезают, едут неправильно. Это же тоже психическая зависимость. У меня приносили молодого человека, который умудрился разбить четыре машины. самая дешевые 120 тысяч долларов. И вот когда он на пятой машине перевернулся в очередной раз, его папа таки сообразил прийти к нам с этим мальчиком 28-летним. Он машины больше не бьет, ездит нормально. Нам приходят люди с зависимостью от азартных игр, которые имели долгов более полутора миллионов долларов. И нам удавалось снять их тягу к рулетке. И это удавалось. Нам приходят женщины, которые страдали мании, вырыванием волос на голове. Такая есть хворь. Тоже эти вопросы решаются. Аддиктивное поведение методикой Довженко лечится наиболее эффективно. У нас 18 отделений. Они работают во многих городах. Достаточно зайти на наш сайт и прочитать эти все адреса. Мы не скрываемся, мы работаем легально. Приходите, мы знаем, как вам помочь. Мы знаем, как справиться с вашим недугом. Неизлечимых людей нету. Есть люди, которые не хотят лечиться. Мы умеем даже этих людей, осознав свою проблему, пойти в эту программу и избавиться от своей зависимости. Я благодарю вас за участя в нашій програмі. Директор регіонального медичного центру відродження Олександр Трамбовецький сьогодні був у нашій студії. Я сподіваюся, що наша розмова змусила вас замислитися над тим, що алкоголізм це дійсна хвороба. І якщо чоловіки можуть залити горе горілкою, то найбільш прийнятним способом для жінок заспокоїтись і отримати позитивні емоції є їжа. Напевне, кожна з вас може пригадати момент, коли проблема після плитки шоколаду чи кількох тістечок здавалася вже не так. Такою, значною. Постійне заїдання не перший крок до гладшення. Аби позбутися зайвої ваги, одних фізичних навантажень буває замало. В такому випадку варто звернутися до психолога. Утро добре Сьогодні ми з вами продовжимо і изучать, і чому-то учиться в темі улучшения самої себе. Сьогодні ми з вами подивимося, как психология, психологические факторы, психологические настрои, психологическое состояние может отражаться на нашей форме. И для этого мы договорились с Олей, что она расскажет о том, как было и как стало. Итак, Оля, давай мысленно вернемся на год назад, и я тебя прошу вот вспомнить, что ты чувствовала в своей душе, когда и вес был большой, и ты переживала определенные ну, душевные кризисные моменты в своей жизни? Ну, год назад у меня ужасные были депрессии. Просто даже сейчас не хочется это вспоминать. Я не хотела выходить из дома. Я не хотела никого видеть. Соответственно, страдала от этого моя семья. Как ты себя идентифицировала с кем? была какой в своих глазах огромный шар который давил своим весом своим настроением опять же своих окружающих свою семью ты иногда прибегала к еде для того чтобы хотя бы временно не ощущать эту боль отвлечься уйти постоянно мне плохо я что-то съем мне становится от этого еще хуже я опять ем постоянно заедала свои плохие эмоции, плохое настроение. А когда ты затем видела последствия этого прибегания в виде увеличения собственных размеров, становилась ли боль еще более интенсивной? Становилось мне еще хуже, я опять заедала, вес рос, я опять это заедаю, до бесконечности могу продолжаться. То есть был некий механизм порочного круга. Да. В то время, когда мы начали терапию, как менялось твое душевное состояние? Эмоционально появилась радость жизни. Еще килограммы не уходили, но я чувствовала, что у меня есть помощь, мне помогут. То есть у тебя поменялось то, что мы называем «я-концепция». «Я смогу», «я сделаю», появилась вера в себя. И вот когда появилась вера в себя, как у тебя изменилось душевное состояние? Я перестала в первую очередь концентрироваться на еде. Опять же, радость жизни. У меня много интересов, которые я благополучно забыла, когда начала их заедать в целом, когда минус 25, да, по итогам, как ты сейчас себя чувствуешь? Ощущаю я себя замечательно. И не минус 25, а минус 50. Я, опять же, шарик, но я легкий. Как, даже не шарик, облако. Легкое облачко. Мне хорошо, мне радостно. Все, все меня вокруг радуют. Да и весна, в конце концов. Ну да, в такой форме эта форма действительно поддерживает самооценку. Но мы еще раз понимаем, что сначала нужно менять самооценку, а затем присоединяются и внешние результаты. И мы действительно часто видим эту взаимосвязь между душевными разладами и повышением аппетита и ухудшением формы. Ухудшение формы, новые душевные муки, опять заедание, опять увеличение формы ⁇ это некий механизм порочного круга. В следующих наших передачах мы покажем вам, как выйти из этого порочного круга, что необходимо с собой делать для того, чтобы, изменив душевное состояние, приобрести хорошую форму. Тысячи людей уже сделали себя и свою жизнь легче, и у вас это получится. Появу зайвої ваги може викликати і гормональний дисбаланс, який часто виникає в організмі при патології щитоподібної залози. У сукупності з неправильним харчуванням, малорухливим способом життя, гормональні надлишки ваги зростатимуть стрімко та невпинно, і боротися з ними значно важче, оскільки ані дієти, ані фізичні навантаження не дадуть бажаного результату. Доброе утро. Меня зовут Валентин. Я шеф-повар ресторана Лучана. Сегодня я представлю вам э, не совсем, можно сказать, утреннее блюдо, но мы его приготовим в не очень большом количестве, чтобы не нагружать организм обильным перевариванием пищи. Это будет лосось запеченный в фольге в духовом шкафу на аспарагусе. Для его приготовления нам, соответственно, нужен лосось. Мы предварительно приготовили аспарагус. На треть он зачищается от корнеплода и предварительно приваривается. Пока он варится, мы подготовим лосось. Нарезаем его аккуратными кусочками. В данном случае у нас будет две порции. Заворачиваем. Затем берем обычную пищевую фольгу, выкладываем аспарагус. Выкладываем на него наш лосось. Слегка присаливаем. Добавляем оливковое масло. И для аромата немножко белого сухого вина. Совсем чуть-чуть. Заворачиваем конвертиком. Выкладываем лосось на сковородку и отправляем в духовой шкаф, где он будет готовиться на протяжении 20 минут при температуре 180-200 градусов. И вот наш лосось принесли из шкафа. Лосось пропитался ароматом оливкового масла и вина. Таким вот образом выкладываем. Его. І украшаємо. Нехитрим образом наш лосось привратився в питательное і низькокалорійне блюдо. Приятного апетіта! Філе лосося на аспарагусі. Філе лосося викласти на аспарагус, посолити, полити оливковою олією та білим вином, загорнути у фольгу і відправити у духовку на 20 хвилин. І наостанок ще одна порада. Хочете схуднути, тоді перш за все приберіть зайві кілограми у себе в голові. Щодня зранку і ввечері уявляйте себе стрункою і спортивною. Дивлячись на своє відображення у дзеркалі, намагайтеся не помічати недоліків, а навпаки, малювати в своїй уяві ті форми і розміри, яких ви прагнете досягти. Тож, турбуйтеся про себе, побачимось завтра!